Привет, я звукорежиссер Роман Платонов, и вы можете знать меня по таким сериалам, как «Кухня», «Физрук», «Темный мир» и «Смертельная смерть». Мы с вами находимся в Москве. А может показаться, что в центре Бангладеша. Или в джунглях, где мимо проходит слон. Слон видит в океанской дали плещущегося кита, и он радуется, громко радуется. Это слышат браконьеры, они вырываются прямо из джунглей и почти ловят слона. Но добрые инопланетяне спускаются сверху и спасают слона, и забирают его с собой. И забирают с собой кита. О, Шварценеггер верхом на птеродактиле. А теперь я говорю женским голосом. Почему? Потому что я умею. И вас научу. Four, get my shoes and out the door. 5, I'm alive. 6, 7, 8, feeling great. 9, gonna shine, life is good. I'm doing 5, 10, gonna do it right and do it again, yeah.